Действительно, сегодня хорошее настроение. Сегодня у нас проходят замечательные детские мероприятия, посвященные приближающемуся Новому году. И очень приятно, что на лице у наших детей улыбки и ожидания чего-то чарующего, волшебного. И я вспоминаю свои детские годы. Я Новый год ждал с особым трепетом и всегда ждал подарков от родителей под елку. И загадывались желания тогда мы. Я думаю, что и сегодня все дети, которые сегодня пришли на этот праздник, получат вот эти ожидания и не разочаруются в таком хорошем большом празднике, как Новый год, и получат, конечно же, подарки всем сумчанам я хочу сказать, что мы прожили очень сложный 2012 год. И мы все рады тому, что буквально несколько дней назад индейцы майя ошиблись, и наша жизнь продолжается. И я хочу пожелать всем сумчанам в наступающем 2013 году быть добрыми по отношению друг к друг другу, любить своих близких, поверьте, кроме нас и своих родных, у нас в этом злом и непредсказуемом мире никого нет. Поэтому нужно создавать добро своим близким, своим родным, любить их, любить свой город. И хочу пожелать кратко, как я желаю всем вот на протяжении целого года, я желаю просто быть. Быть счастливыми, успешными, удачными, здоровыми, богатыми. Нужные категории подчеркнуть, недостающие добавить.